Приветствуем вас на канале «Поэтические прозы». Мы продолжаем поездки по Западно-Казахстанской области. В этот раз мы отправляемся на станцию Алгабас. Находится она в 70 километрах от Уральска. Состав из 2 вагонов регулярно курсирует между областным центром и Чингирлауским районом. В этой поездке нас сопровождает краевед Кенжебай Рахимов. Здесь написано 70-й год. Вот главный осмотрщик вагона. Что для вас Алгабас? Вот для Алгабаса это фактически моя родина. Я с 2 лет вот здесь вот много прожил, здесь учился, работал, хотя уезжал в город, затем вернулся на железной дороге осмотрщиком вагонов, 10,5 лет проработал. И очень многое связано с этой станцией у меня, большую часть жизни. Кенжебай Рахимов рассказал нам, чем интересен Алгабас. Раньше здесь бурно развивалось сельское хозяйство и промышленность. По железной дороге бесперерывно ходили составы. Сейчас о прошлом напоминает лишь огромный элеватор, в котором хранились тысячи тонн зерна. На Алгабасе построили новое типовое здание вокзала. По размерам оно уступает старой станции, так как рассчитано на меньшее количество людей. Однако и прежнее здание продолжает работать. Толстый слой штукатурки, особенности архитектуры – все в этой станции говорит о довоенной эпохе. Здесь у них есть скамейка, как с надписью НКПС, лавка. Тут касса была. Это ручное отопление, что ли? Печка? Печка. Вот это зал ожидания. Сейчас, секундочку. Начало 60-х годов здесь показывали фильмы. Клуб еще не построили, я вот маленький помню. Вот отсюда этот киноаппарат стоял, а здесь был этот экран. И тут мы кино смотрели, маленькими. Здесь фильмы даже показывали. Историю Алгабаса бережно хранят коренные жители. Библиотекарь Жумазия Кажамуратова написала и издала брошюру, в которой собрала все сведения о станции и живших здесь людях. Она 25 лет работает в местной библиотеке. С 2013 года ее семья живет в Аксае. Но Жумазия ежедневно ездит в Алгабас на любимую работу. Ведь если она ее оставит, библиотеки, скорее всего, не будет. В течение многих лет она ведет культурную работу на станции. Вместе с клубным работником они проводят мероприятия, посвященные государственным и народным праздникам. Библиотека основана в конце 60-х годов прошлого века. До меня работала первым библиотекарем Галина Ивановна Марциневская. Библиотекарь, она меня заинтересовала. Сначала как было, берешь, заходишь в библиотеку, забираешь книгу, просто приносишь, и она спрашивает, о чем книга. И как-то стыдно было. Потом идешь домой снова, забираешь эту книгу, перечитываешь и пересказываешь. И ее вот это «молодец» многое значило для меня, было стимулом. А теперь я ее опыт на своих читателях применяю. Даже учреждаю им
как бы призы за прочитанную книгу и пересказанную. В наше время библиотека многофункциональна. В прошлом году у меня был проект «Алгабас. Прошлое и настоящее». В этом году у меня проект «Ветеран Великой Отечественной войны Алгабас». И я, чтобы как-то вот этих железнодорожников, которые были приравнены к военнообязанным, хотела бы, чтобы о них знали. Поэтому и статья была моя о железнодорожниках, о папе тоже. Жумазия завела страницу на YouTube «Алгабас. Библиотека», на которой размещает видеоролики об истории и природе родного края, приглашает краеведов и специалистов в разных областях. Жумазия встретила нас с традиционным гостеприимством, напоила чаем. Затем Жумазия повезла нас по интересным местам. Вместе с Кенджибаем они вспоминали своих односельчан, школьные годы, учителей. Вот что плюс от Бурлинской трассы, асфальтовую дорогу сюда сделали, до Шептыкули сюда. Для завода хотели, а где это теперь завод? Сейчас мы проедем метров 100-150 и там остановимся. Поселок Придорожный – ориентир для тех, кто хочет посмотреть на руины, оставшиеся от сталинского лагеря. Под лагеря остались лишь стены карцера. Это место, где содержались нарушители режима. Стены, выложенные из больших брусков неровного камня, вызывают сложные чувства. Охватывает безнадежность и тоска, если представить себе этот карцер действующим. Вот это все бы отремонтировать, реконструировать, или, как еще говорят, отреставрировать, и сделать такие мемориальные комплексы, только гораздо больше объема. Есть возле города Нур-Султан, Алжир называется, Акмолинский лагерь для жен изменников Родины. Под Карагандой поселок Долинка, где была администрация самого большого по площади лагеря. Он назывался Карлак, Карагандинский лагерь. Люди жили и работали в тяжелейших условиях. Они попадали туда ни за что. Рассказали политический анекдот, собрали в колхозном поле колоски. В 60-е годы на камнях еще виднелись надписи. Люди оставляли свои имена и сроки. Жумазия рассказала, что в этом лагере 10 лет провела ее землячка Олимпиада Красильникова. Женщина набрала себе ведро зерна, чтобы прокормить детей. В детстве Жумазия дружила с внуками Олимпиады, которые боялись свою строгую бабушку. Только потом, осознав, через что эта женщина прошла, стало понятно, почему она была замкнутой и излишне строгой. Отец Кенджибая Жума Рахимов также отбывал наказание в этом лагере. Фронтовик, награжденный боевыми медалями, также чем-то не угодил советскому строю. Кенджибай Жумаевич планирует разыскать в местных архивах сведения об этом периоде жизни своего отца. Мы направляемся в поселок Сталинка. Сегодня его уже нет на карте. Люди уехали оттуда еще в 80-х. Найти поселок непросто, мы долго петляли по степным дорогам. Обычно сюда едут, чтобы посетить могилы родственников. Небольшое кладбище, все, что осталось от поселка. Даже фундаментов домов мы не увидели за буйной растительностью, только сверху угадываются очертания бывших построек.
В этом месте степь очень живописна. Радуют глаз фиолетовые делянки шалфея, пышным цветом балуют разнотравие. Там и тут поднимаются невысокие холмы. Яркой приметой станции Алгабас является большое здание бывшего элеватора. В 60-е годы был настоящий расцвет сельского хозяйства. На элеватор свозили зерно с окрестных полей. По объему хранящегося зерна он был третьим в Казахстане. Сегодня элеватор стоит как памятник тех времен. Будто и не было здесь распаханных полей, не ездили грузовики. Огромное сооружение противоречит дремлющей равнине. Мы возвращаемся на станцию Алгабас. В зале ожидания с нами поздоровались молодые люди. Эта традиция приветствовать незнакомых идет испокон веков. Она органично вошла и в наше время. Переполненные впечатлениями, мы ждем поезд до Уральска. Мы прощаемся с Алгабасом. А сколько еще на наших просторах таких станций, где живут люди, которые, несмотря ни на что, очень любят свою малую родину. Ведь здесь прошла жизнь нескольких поколений, которые беззаветно трудились в годы войны, вместе переживали печали и радости. Мы признательны краеведу Кенжебаю Рахимову за организацию поездки на станцию Алгабас. Друзья, спасибо за просмотр нашего видео. Ждем от вас комментариев и лайков. Подпишитесь на наш канал, если вы еще не подписались. Тем самым вы поддержите нас и дадите нам стимул для новых путешествий.